И всем привет! С вами, как всегда, Максик Лего, и сегодня я расскажу вам, как построить вот такую примечательную самоделочку. Это Лего камин. Камин нужно располагать дома. Пока уберу лишние вещи и покажу вам, как он устроен. Итак, придется начать сверху. Вот эта часть строится отдельно от стены. Стену можно отсоединить. Итак, мы делаем стену на высоту каминную, а здесь оставляем дырку в 2 колонны. Как вы знаете, обычно от камина трубы уходят вверх, к крыше. Соответственно, мы сюда ставим вот такие детальки. Чтобы это был дымоход. К сожалению, трубочист сюда не пролезет, но вот такими детальками мы это монтируем. Теперь вы считаете, наверное, что я зашел немножко под конец, а надо было начинать сначала. Я расскажу вам об устройстве самого камина. И из чего же мы делаем его? Давайте посмотрим. Сначала мы ставим 2 конуса любых или круглые детальки с дырочками, это уж что хотите. В них вставляем огоньки. Конусы будут их держать. Дальше ставим детальки цвета камней по бокам. Сюда мы ставим детальку какого-нибудь коричневого деревянного цвета. Это будет предкаминная полка. Не полка, ну вот такая штука перед камином. Дальше мы ставим по одному столбику из деталей. Ну, то есть по детальке 1 на 2. Вот я взял вот такие. Использовать разные серые, темно-серые, светло-серые, черные цвета нужно. Можно использовать разные кубики типа зеленых. И вот смотрите, какие у меня использованы. Так, продолжаем. Что у нас теперь? Теперь у нас будет каминная арка. Надстраиваем столбик из 2 кубиков. Берем потом еще тоже столбик из 2 кубиков. К этим столбикам добавляем арку. Или, возможно, у вас нет такой большой арки, тогда мы добавляем, мы вместо вот этого делаем тут столбик из деталек, тут столбик из деталек, и вот сюда ставим маленькую арку. То есть маленькая арка, она такая же большая, но вот так вот обрезана. То есть фактически вот так выглядит. А теперь мы продолжаем вот так строить. Фу, музыка кончилась, а реклама идет. Ладно, плевать. Чего вот я музыку с ФК оставлю. Давайте дальше. Мы дальше берем один блок, 2 на 4, и на него настраиваем разные скосы. Скосы можно разноцветные ставить для красоты. Вот. Различные. Да. И сверху один, который их скрепит. Один конус 2 на 2. Что ж, теперь мы строим стену и заканчиваем. Ну все. Всем пока. С вами, как всегда, был Максик Лего. Стройте камин, делитесь со мной в комментариях. Деталька!